стал казнить ее и тут же приказал искать для него другую жену. На, э, на, смотренном во дворце приглашали много красивых девушек. Среди этих девушек была Эстер. Эстер была еврейской. Она воспитывалась у своего дяди Мурдыхая, потому что ее родители умерли. Она очень понравилась, понравилась Я тебе дам. Иди отсюда. Она очень понравилась и И он выбрал ее себе в жены. Так Эстер стала царицей, но по совету своего дяди Эстер никому не рассказывала, что Рас... рассказала, что она еврейка. Для Эстер а... А... праведный а... мордец.